Да, мы не бьем сильно, наша задача коснуться как выключатель. Понятно? Как выключатель, сильно не бьем. Касание. Да? Второй, когда второй должен резко очень ответить. Кнопка, сразу возвращаем ногой. Раз, два, сразу второй должен, без замедления. Пауза минимальная совсем. Тогда? Пробуем сделать, я бью левый удар. Да, можно сесть ближе. Малаши дзё, да, левой ногой, но чтобы попасть в голову, одного удара недостаточно, просто в голову перевести. Сейчас мы сделаем такое задание. Мы бьем по дальней ноге, нижний уровень, по дальней ноге 2 раза, а на третий мы переводим просто в голову удар. Так? 2 раза самостоятельно. Раз, два. А на третий показываем вниз, а сами переводим в голову. Все понятно? Все, давайте сейчас по 5 каждый сделаем. Следующее. Сейчас чуть-чуть на опережение. Мы провоцируем своего партнера на лоу-кик. Выходим драться по ноге. Второй сразу же отвечает. Второй сразу отвечает. Вот на этот момент, когда отвечает, нужно нам подготовиться. Раз, два. На второй раз. И здесь мы пытаемся опередить. Понятно, да? Еще раз. Первый удар. Раз, принимаем. Второй бьем. Уже опережаем. Сюда. И двигаемся чуть-чуть в правую сторону. Вот. И провоцируем. Не надо быстро бить. Наша задача, чтобы партнер поверил, что вы будете в голову ему бить. Лоу-кик, сдвинулись сюда. Кинули легко маваш. Понятно, да? Еще раз. Лоу-кик, двинулись, кинули легко маваш. И сюда мы добавляем, уже приучили, что рука будет, то есть будете в голову бить, и переходим на чудо. Но у нас будет ножницы. Раз, два, сместились. И вот здесь, когда вы чуть-чуть еще раз смещаетесь, заходим в печень. Еще раз. Голова. Даже. Понятно, да? Вот. Почему проходит? Потому что у вас ждут, что вы будете опять в голову бить. Это очень проходит в бою легко. Попробуйте на тренировках своих, когда вы деретесь.